Что ты там, сачочек? Начинаем новый цикл, да? На наливу. Харис закончился. Всем привет. Выходим на промысел. Здесь, блядь, не уебаться бы. Дырку кончил. По поводу оптовых закупок рыбы, это не к нам. Вон тот, видишь, лазит. А? Вон лазит, видишь. Но... Нихуя. Ну-ка, с-под льда не выскочили. А? С-под льда, говорю, не выскочила, нихуя. Что возьмешь? Вот, первый налимчик в сезоне. Взял хорошо, блядь. Вот такой вот. Один. Минуты нахуй не посидел, понял? Ломку пробурил только. Серыш, прямо над головой. А? Прямо над головой, да? Большой? Ну вот. Заебись, полторашечка. Ну, в ломку хуёво пролазит, блядь. Ну, уже да. так его вытаскивал, блядь, заебался. Килограмма 2. Ну чё, поздравь меня. Молодец, Андрюх. Первый налим в этом сезоне. Все, мазь поперла у нас. Сожрал он его. Сожрал он. Наживо надо, блядь. Ой, блин. Тихо ты, блядь. Укусит нахуй. Ага. Смотри, в пасти нахуй, не торчит у него наживо моя, блядь. Сука, резинку съел, блядь. Только, блядь, я говорю, опустил. Ну, блядь, минуты не посидел. Достанешь, нет? Да, вряд ли, нахуй, заглотил, ебаться в рот. Вон, нет? Не, съел. Или вылетел где-то. Таскивал. Я его нахуй это. Андрюха, надо сразу, потому что второй ходит. Наживо надо, ёпта. Сейчас дам. Ладно. Что, хороший? Хуй его знает. Взялся. Это нет, да? Говорил, бангорик надо. Так, вытаскивал лунку. Вот, пацаны, кому-то пол. Еще не наша рыба. Еще не наша. Встал, сука. Сильно тянуть уже. А в лунку не зашел? Ну, в шугу уперся. Все, отпускаю, стоит. Через шугу протащить не могу. А, через шугу? Но. Так, нарвешь. Угу. Блять. Не, порвешь. Разбурить нахуй лунку рядом, пробурить. Не. На палку тащить. Здесь палку просто найдешь. У меня там шуга.
Ого. О, выходит. Ну, продавится сейчас потихоньку. Давай. Тянет собака. Шуги даже не достает. Хороший, блядь. Блин, багорик не взял. Потихоньку пробую выкачивать. О, вот так. Чтоб шугу, о, продавил шугу. Сейчас в лунку пойдет уже. Не, он не зашел еще в лунку. Зашел. Зашел, да? Угу. Я уже достаю его. Ну еще потихоньку. Еще в сотку пролезет, блядь. Так. Раздевай меня, братан. На, рука, держи. Что там понаделал, блядь? Блядь, я удочку-то нахуй это. Так. Давай вторую куртку. Оба. Накатывай. А, куда? Куда, собака? Пиздец, Андрюха, я руку просунуть не могу. В смысле? Между ними и лункой. Здоровый? Конечно. Он еще в лунку хуй это влезет, блядь. Он мне, блин, пасть, Как нам на это. палец. Крючок, главное, не хуять. Вот, глаз сейчас найду ему. Сейчас глаз. Ага. Есть. О. Давай. Во! Опа! О! Это хорошенький. Дома не сидим. Да. Идем рыбачить все. Ну такой же. Пойдет на полторашечку. Такой же, да? Но Только что-то у тебя тяжело, нахуй. У меня, блядь, махом выскочил, блядь. так у меня, Андрюха, вы шугайте, говорю же. Ладно, поздравляем. 1-1. Да. А то я думал, ты меня наебал. Ну, О. Паналимов-то ты спец. Припаян у меня подшипник, джиг головки. И все. Смотри, за один ус чуть-чуть. Но Еще б сорвался. чуть-чуть, но вырвал бы его. Ладно. Что это там? Ага. Ну, у тебя побольше вроде. Не такой же, блин, хуй поймешь. Одинаковые, да? Одинаковые. Да. Говорю, они парами ходят. Близнецы. Ну все, пускай едут сюда, да? Приезжайте, ждем. Напротив рыбинспектор живет, да? Говорят, Говорят. мы не видели ни разу. Так что подписывайтесь,
Начинается зимняя рыбалка. Небольшой. Вышел. Ну, видать, который у меня сейчас. А может быть. Все, Андрюха меня снова наебал. 2-1. Сезон открыт, заебись. Нормально. Вообще отлично, блядь. Сегодня уже понравилось. Вот он, счастливый обладатель 2 налимов. Да. Тоже шуга пробивается. Ну. А вон народ, блядь, нахуй по реке ездит. Где ГИМС? Нам прошлый год штрафы выписали по 500 рублей за Гревским. Да ты что? Да. Сани? Ну. Правильно. Ладно. Там мигает красный. Ну, горит. Вон там наш мост. Вот 2 трубы. А вот рыба. Вот рыба. А вон кто-то едет любовью заниматься. Дома не сидится. Может. Да. Это конкуренты, наверное. Конкуренты. Это не Нива там. Нива, ну. Ну, Саня, наверное. Нет, какая-то раздолбанная Нива. Да. Вот сейчас посмотрим. Все, я отпущу. Блядь. Не знаю, протащу. Вот, сука, нихуя хороший. Раздевайся, если не это. Сука, надо леску, блядь. Ебать его, рот, это вообще хороший. Так, что, раздеваться будешь? Стой, Андрюха, все. Придется нахуй. Вот так, пацаны. Не забывайте багорик. Я хуй закатаю, блядь. Снимай ее, Не, Снимай. блядь, раз. Ну, это хороший, блядь, сидит здесь. Все, а теперь секс. Сука. Андрюха, ищи ему глаз. Или в пасть всовывай. Его даже нахуй это не достает он. Что, до лунки не дошел. Ну, потихоньку, так же, как я. Ну, сука, это. Когда? Надо подкачивать. На, отпусти. Тихо. Все, пусть он посидит. Он сейчас расслабится. Я уже уходить собрался, думаю, дальше пойду. Сука. Он это, даже в ломку чем зашел. Хуя. Ебать его рот. Что, давай свою тащу, может, это подцеплю им. Не. Подожди, давай второй. Не надо. Идет? Идет потихоньку. Так что ставьте леску миллиметр, парни. Нихуя не идет. Подожди. Подожди. Кто, сука? Хоть продвинулся. Продвинулся. Сука, все, встал нахуй. Вот, сука, там встал. Еще до лунки нахуй далеко. Блядь. Давай я вторую пойду. Это. Что ты хочешь, удочкой? Второй? Я сейчас эту свою бомбарду прицеплю. Стой, Андрюха, давай, подвожись, стой. И попытаюсь им...
Не идет нихуя. Одевайся. Ложись сюда. Блядь, вот такая вот хуйня. Не, он даже в лунку нахуй это. Рядом с лункой даже нету его. Где-то хуй его знает. Я по голове ему стучу. Он провалился. Не, ты его так не подцепишь. Не, Блин, за багориком ехать. пока выключим, блядь. В общем, оторвали нахуй блесну с наливом, блядь. Завтра за багром заезжать нахер. Да. Поедем завтра тогда Амурик нахуй там, пойму, половим, да? Ну. Часа в 4 ехать, блядь, Амурик нахуй половить, сюда потом выехать. Хуй там. Ладно, все, хули. Пока всем, блядь. Налим, блядь, хороший был. Вообще охуенный, блядь. В лунку сотку не полез. Но в лунку соточку не влез. Даже близко, блядь. Даже поднять его не можем, блядь. Ладно, пока всем. Видите? Больше. О, налимчики. Короче, расстроились мы. Да. Килограмм на 6 ушел. Не, вообще здоровый был. Я его даже как бы ко льду нахуй не могу подвести, блядь. Ну. Хороший был налим. Оторвали нахуй. Отрезали леску и ушли домой. Вот это рыбалка за час. Да. Ладно. Только в нашем месте палки не ставьте. Палки. Да. А то поналетите сейчас, будете крючки тут ставить нам. Ладно. Всем пока, да?